зовут меня рассказывала Ольга Игоревна. Я заведующий кафедрой социальной педагогики Харьковской гуманитарно-педагогической академии. Ну, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Ивана Николаевна. Я студентка третьего курса Харьковской гуманитарно-педагогической академии со специальностью социальный педагог. В хочется подчеркнуть очень все-таки значение социального педагога как человека, который может очень активно поучаствовать в разрешении проблемы детей аутистов в условиях инклюзивного образования, в частности. Потому что когда рассказывали здесь о большом количестве вот, израильских, кстати, специалистов, там, но и других, которые работают в этом направлении, как-то вспоминались наши школы и садики, и сразу очень печально думалось о том, ну а кто же будет там это делать? Ведь дети туда уже приходят и будут приходить. И я хочу в этом плане сказать, что сегодня в школах уже работают у нас социальные педагоги, а социальный педагог это специалист по социальному взаимодействию, даже как бы официальное такое определение этого специалиста. То есть это человек, который по самому определению должен решать проблемы людей, у которых возникают ну, какие-то затруднения социального взаимодействия, и соответственно с детьми, с аутизмом, с учащимися с детьми в садике должен заниматься именно этот специалист. И в связи с этим, понимая это и работая уже много лет над проблемой инклюзивного образования, мы в нашей академии решили готовить наших студентов так, чтобы они могли приходить в школы и садики и там все-таки эту деятельность, ну, вот, как-то пытаться продвинуть и свою все-таки функцию выполнить как социальный коммуникатор. И очень хочется выразить благодарность нашим нашим замечательным партнерам, организации цветы жизни, на которых мы в итоге вышли. У нас очень ну, многолетние такие поиски были, мы много разных форм апроба, апробировали работы со студентами, и аудиторных у нас читается ряд курсов, спецкурсов для студентов, в частности основы инклюзивного образования, курс читается. И есть очень много форм волонтерской деятельности, у нас очень активная молодежь учится. И вот в последнее время мы занимаемся совместно с, нашей, с нашими партнерами разработкой такой формы, как учебные пособия для детей с аутизмом. Я хочу сказать, что когда нам рассказали про планшеты, которыми могут пользоваться такие дети, это очень здорово и хорошо, если есть такие возможности материальные. Но мне кажется все-таки, что, и думаю не только мне, что книга – это все-таки такое средство, которое заложено в нашей культуре и которое является более таким вот живым посредником между людьми и, в частности, между обычными детьми и взрослыми и ребенком с аутизмом. Это специально вот, вот заложено в культуре средство, которое помогает людям взаимодействовать, а для детей с аутизмом это может быть очень важным средством. Единственное, что каждому действительно такому ребенку необходимо все-таки индивидуально разрабатывать те книги, которые для него именно для него будут работать, нужны. И в этом плане очень здорово, если это происходит методом равный равному. И мы вот пытаемся освоить как раз этот метод, привлекая нашу студенческую молодежь к изготовлению таких книжечек. Мы занимаемся, вот как раз пытаемся при работе с детьми с аутизмом опираться все-таки на особенности визуального восприятия и общением посредством, посредством книги. И в связи с этим вот, возникло три таких вот, э, как сказать, формы э, такого посредничества. Это визуальное расписание. В принципе, ничего нового нет. Это известная такая вот форма э, обучения детей с аутизмом, взаимодействия. И э, просто единственное, что наши студенты ее освоили и делают это для конкретных детей под конкретные какие-то вопросы. Но важным моментом является еще социальная история. Вот здесь вот, когда у нас в стране это ну, очень слабо развито, вот такие вот книжечки, в которых изложены различные ситуации, визуализированные ситуации, в которых ребенок с аутизмом может оказываться. И вот если комментировать эти истории с помощью книжечки, рассматривать с ребенком или сделать еще эту книжку интерактивной, то есть чтобы ребенок мог что-то отклеивать, приклеивать в ней, то можно эту книжку использовать как средство, с помощью которого обучаем мы ребенка поведению в определенных ситуациях, коммуникации в определенных ситуациях. В цех. И возникла у нас такая идея, как адаптация педручники, учебников, учебников, потому что такие дети приходят в школу, и им иногда очень сложно учиться по обычным учебникам. И у нас возникла такая идея, я не знаю, насколько этот опыт где-то, наверное, на Западе есть, но, в принципе, это, собственно говоря, ну, даже можно сказать, что разработано и придумано нашими студентами. Они взяли задачки, они проходят практику в обычных школах, берут задачники, берут учебники обычных школ и пробуют какие-то элементы, например, задачи там на что-то, на сложение. Они их визуализируют и делают интерактивными, то есть чтобы что-то куда-то можно было переместить. И ребенок, например, когда все дети по обычному учебнику изучают задачки на там, сложение, он может это изучать по вот этим вот карточкам или учебникам интерактивным. Вот, поэтому ну, я считаю, что это очень хорошо. Мы такие книжечки сделали, мы ну, в начале пути еще, мы только опробируем, опробируем эту форму. И э, делают их студенты с помощью нашей, наших партнеров и передаем их нашим партнерам. Они делают критический анализ, что-то отсеивают, что-то берут и дальше используют в деле. То есть в обучении и в занятиях с такими детьми. Ну, вы видите результат, которого можно добиться, используя такие, такой продукт, это и развитие вот тех очень важных базовых навыков, о которых мы говорили. Действительно важно, работая с ребенком с аутизмом, важно не упускать мелочи. Очень часто там родители в глобальных масштабах мыслят, там, в масштабах дельфина терапии, там, поехать с экстрасенсу. А на самом деле нужно действительно просто научить ребенка чистить зубы и так далее. И через вот эти вот мелочи привести его все-таки к какому-то уровню социальной адаптации. Эти книжечки очень помогают в этом направлении. Развитие социальных навыков, то есть навыков общения, там, покупки, я не знаю, там, праздникам и другим вот социальным таким традициям, которые в нашем обществе существуют. Для нас они нормальные, обычные дети их осваивают просто незаметно, а для ребенка с аутизмом это может быть ну, как бы недоступно, непонятно, и можно объяснять ему с помощью вот этих книжечек. И также Здесь можно обучить пониманию тому, ну, эмоциям, как нам уже рассказывали, как это важно, чтобы ребенок с аутизмом понимал, почему люди реагируют так или иначе в тех или иных ситуациях. Это очень здорово, можно визуализировать. Хочу еще сказать, что такие книжки, конечно, не будут работать без любящего посредника, без человека, который будет заниматься с такими детьми. Поэтому мы и говорим о том, что это живое средство, в отличие от планшетов, там, компьютеров и так далее. Там все движется, но нет живого взаимодействия человек-человек. Здесь это средство как раз такого живого взаимодействия. Сейчас я буду переключать кадры. Мы будем видеть одну из книжечек, которые, ну, которую изготовили наши студенты. А я передам слово Яне. И она нам расскажет вот о тех трудностях и тех сдобутках своих, которые получили студенты, изготавливая эти книжечки. Да, сама книга называется Книга социальных историй. Она должна состоять, как вы видите, обязательно из картинок и включать в себя краткие фразы, которые касаются повседневных тем. Также содержание книги должно соответствовать возрасту ребенка и ситуации, картинки должны соответствовать поведению ребенка каждый день. И, так? и быть в определенной последовательности, которую мы хотим выработать. Также можно книгу сделать более реалистичной. Это использовать фотографии известных ему мест и людей. Этими людьми могут быть его родители, либо сам ребенок, для которого сделана эта книга. И, как уже передо мной сказала Ольга Игоревна, студенты нашей академии, в том числе и я, мы разрабатывали вот такую вот, это одна из этих книг. С такими трудностями мы соткнулись. То есть, было очень сложно подобрать цвета, потому что как бы цветовая гамма должна была быть мягкой, не должно быть было агрессивных цветов для того, чтобы не вызвать у ребенка недовольства. Также цвета не должны были быть однотонными, чтобы ребенок не потерял интерес к этой книге. Поэтому очень долго мы поделили внимание подборки цветов. Но больше всего времени у нас забрала это подготовкой текста, потому что сам текст должен был, не должен был быть большим и заумным, а наоборот, кратким, понятным и простым для восприятия ребенка. Было очень сложно подобрать те точные, конкретные слова, которые нужны были. Вот именно на этом этапе разработки книги наши студенты делали такие ошибки, как они каждой странице, каждой ситуации конкретно, они писали стежки. Это, конечно, получалось хорошо, но это очень тяжело для восприятия. Либо книжка была очень большая за содержанием, то, то есть то, что может тоже привести к тому, что ребенку может стать неинтересно. Также была еще такая ошибка, как нелогическая постановка самой ситуации. Как бы, к примеру, ребенок мог проснуться, а там пойти одеться, а потом умыться. Ну, это к примеру. А это есть очень важно в этой книге. Также книги можно делать с действиями. К примеру, сделаем такую ситуацию, на картинке изображенные родители, отец, мама и сам ребенок. На столе представлены лежат игрушки, и эти игрушки прилеплены на липучку. И рядом возле стола, например, стоит коробка с игрушками, на которой тоже есть вот эта вот материя, на которую крепится сама липучка, Чтобы показывать ребенку. Что, например, если на столе есть игрушки, их можно надо отлепить и положить на место, что также учит ребенку действию. В данный момент мы задели студентов второго курса к разработке новой книги. Студенты очень довольны, что они могут помочь деткам сразу с помощью своих знаний и творчества. И они сами проявляют инициативу и не собираются останавливаться на одной из книг. Спасибо за внимание. Ну, совсем немножечко. Я хочу сказать, что с помощью наших партнеров, как я уже говорила, мы опробировали эти книжечки. Вот есть определенные результаты и предположения, что они, вы видите, чему они могут способствовать. И я хочу сказать, что в целом мы работаем, как я уже сказала, достаточно долгое время в направлении способствования внедрению инклюзии в нашем городе, в нашей стране. У нас есть уже определенный опыт, определенные как бы методические разработки. Мы готовы всем поделиться, это совершенно не реклама сейчас, а вот просто предложение партнерства. Здесь есть координаты и с удовольствием будем сотрудничать в любом направлении, с удовольствием вам поможем, чем мы можем. Обменяемся. Спасибо большое за внимание особенно приятно, что сегодня э, к нам присоединились еще и студенты, значит, мамы уже, которые здесь сидят, могут быть уверены в том, что э, что-то сдвинулось, раз у нас уже даже студенты знают, что такое расстройство аутистического спектра и готовы помогать нашим детям в работе и знают, как это правильно делать. Я думаю, что такой опыт Харьковского как высшего учебного заведения надо и, и Киеву немножко поближе. Да,